Доброго времени суток. Сегодня, короче, расскажу о рюкзаке американском. US. Если видно, сейчас покажу. Хорошо. Вот. USA. Видно там? Вот. Короче, ходил по рынку. Нашел вот такой вот рюкзачок. Много видел про него обзоров в интернете. Ну и как-то случайно попалось. Вот мне. Там у меня такие шмотки накидал всякие. Ничего такого. Три кармана. Вот такие вот один карман здесь второй карман сейчас подойду поближе покажу здесь третий карман то есть смотрите в каждый карман в каждый карман полностью ну залезет двухлитровая бутылка ну, будет торчать чуть-чуть, но размер примерно, чтобы был понятен, как бы вот двухлитровая бутылка залезет. Вот я кинул ВДХ, и смазка для цепи. Вот тут еще места очень много. Каждый карман имеет водослив. Вот. Идет водослив, то есть если вода внутрь попала, он сливается. Две, ну вот, три кармана. Здесь тоже какие-то тряпки всякие. Вот. То есть довольно большие. Верхний карман. Две вот такие вот стяжки имеет. Раз. Два. Клапан верхний. Клапан вот здесь вот Растягивается Туда можно что-то тоже положить Вот Идет стяжка Здесь идут крепления моли Кстати, на карманах есть такая Опа, вот сюда можно под карман Что-то топор там вставить Или еще что-то Ну, здесь я бушла запихал Так, просто Вот так вот Вот такое вот помещение, ой, помещение отсек, примерно здесь внутри идет еще один отсек под какие-то документации, но он у меня затянут полностью, вот, он идет на, получается, на алюминиевые рамы, вот она полностью здесь затянут, здесь тоже затянут, Два крепления моли снизу тоже водосливы снизу идет на спину крепеж и две лямочки которые держатся именно конкретно закреплены за они да за раму и рюкзак они тоже придерживают чуть-чуть у него есть система быстрого спуска то есть дернул кольцо оно отстегнулся я сейчас продемонстрирую Так. Фастекс. Ну, здесь ничего не написано конкретно. Давай позже. Вот. Вот этот фастекс, который на Nexus SR2 на нем написано, очень жесткий. То есть вот реально как бы нам ну, приходится усилия прилагать, чтобы его расстегнуть Вот так вот он примерно выглядит по спине. Сейчас покажу. Так. Вот. Вот так вот видно? Видно? Вот. Вот так вот он выглядит. Видите, здесь идет вентиляция полностью. То есть не будет никаких этих. Конечно, у него нет вот центральной, знаете, на рюкзаках такая центральная грудь. Поэтому как бы чуть-чуть плечи туда выламывает. Но я думаю, это не столь проблемно, потому что если его сильно закрепить на поясе он будет держаться чисто на поясе вот так вот он выглядит если его надо быстро щелкнуть отстегиваем центральный фастекс потом отстегиваем вот здесь такое есть стопорное кольцо раз отстегнули вот здесь второе стопорное кольцо два отстегнули и потом вот ну, они даже не так получается, отстегивается. Сейчас я продемонстрирую. Вот они все застегнуты полностью. Этот отстегнули. Берем два стопорных кольца. Дерзим. Опа, Ну вот этот вот О, отстегнулся. Ну, это просто он пустой, поэтому как бы чуть-чуть идет заторможенность. Если будет под нагрузкой, будет все держаться отлично. Потом опять пропихиваем вот здесь такое крепление, защелкиваем и защелкиваем уже намертво. И вот так оно никогда не вылетит. Идет алюминиевые крепежи полностью, то есть не пластиковые, а алюминиевые. Ну вот, по системе затяжки. Сейчас покажу, как этот рюкзак выглядит рядом с рюкзаком Expedition Condor. Вот рюкзак фирмы Maxpedition Condor 2. Стоять. Вот он. Вот он. Рюкзак Элис. Ну Элис, понятное дело, больше намного, как бы, да, вообще. Очень. То есть он вместительнее. Ну как он себя в походах покажет, я не знаю. Но он у меня бы как бы попался. Ну я думаю, новый сейчас вообще проблемно где-то достать. Особенно у меня в Крыму Слава богу, хоть этот достался. Вот такой вот рюкзачок. Если кому-то конкретно нужны какие-то там именно характеристики, размеры или еще что-то, вы мне в комментариях пишите, я вам все полностью, все размеры скину. Просто не буду сейчас с рулеткой заморачиваться, что, где, как. Вот. Если кому-то видео понравилось, ставим лайк. Кому-то не понравилось, ставим палец вниз. Вот. И пишите комментарии если кому-то что-то конкретно интересно вот по поводу рюкзака фирмы элис американский военный то буду рад ответить на все вопросы все сообщения вот. всем спасибо за просмотр всем пока